После Первой мировой войны Германия жила в хаосе. Партия Гитлера рвалась к власти. Немецкое правительство еще в 1914 году изъяло золото из обращения, оставив лишь бумажные деньги. Для немцев инфляция была в диковинку, поэтому люди жили в денежной иллюзии, считая повышение цен временным явлением. Появилось много денег, и население радовалось. Стало легко делать покупки. Невероятное процветание страны вызывало всеобщее ликование. Но ликование потихоньку перерастало в истерию. Потом началась паника. С каждым годом цены росли все быстрее и быстрее, и к лету 1923 года началась инфляционная агония. Улицы городов стали заполняться толпами людей, которые голодными глазами жадно рассматривали витрины с недоступными сырами, колбасой, устрицами, паштетами, ветчиной, фруктами и так далее. Дорогие рестораны процветали. Пробки шампанского взлетали вверх в розовом и изумрудном свете кабаре. Там на сцене выплясывали длинноногие красотки, а разодетые проститутки прохаживались между столиками. Тем временем бойцы левых и правых партий вовсю работали кулаками, выясняя расстановку сил. Им был интересен вопрос, кто будет стоять у власти. Они дубасили друг друга почем зря. Заодно били витрины, растаскивая по домам ветчину и омаров. Полиция тоже принимала участие, дубинки калашматили народ. В общем, все развлекались, кто как мог. Однажды апрельским вечером 1923 года сотни боевиков окружили самый большой бар Мюнхена. Там находилось несколько тысяч бюргеров, которые не спеша пили пиво. А тут какой-то низкорослый фанатик с выпученными глазами прошел на сцену и выкрикнул: «Национал, социалистическая революция началась». Народ в панике побежал к выходу, но там их ждал пулемётчик. Он радостно улыбался. Новая партия захватила власть только 10 лет спустя. Эти были тревожные годы для Германии. Татьяна Пельцер на всякий случай вернулась в СССР, а Гитлера упрятали в каталажку, где он написал книгу «Майн Кампф». Эта книга стала настольной библией всех социал-демократов. В те годы стало выгодно жить в Берлине, и толпы туристов ринулись в Германию. Один американский журналист, Маркасон, купил в книжном магазине книжку за 72 тысячи марок. Стал ее читать, и она ему понравилась. Надо купить еще одну. Он вернулся назад, но книжка уже стоила 180 тысяч марок. Он опешил. На обед Маркасон заказал бифштекс. В меню стояла цена 80 тысяч марок. Пока он его проживал, цена в ценнике поднялась до 100 тысяч. Он быстренько подозвал официанта, чтобы расплатиться. В счете стояла цена 125 тысяч марок. Все 56 типографий Берлина печатали только деньги. Все станки работали на полную мощность, причем круглосуточно. Но денег все равно не хватало на пропитание, и рабочие печатники стали бастовать. Они вышли на улицы. Один парикмахер превратился в финансового воротилу. Турист в порыве щедрости дал ему чаевые $5. Ни одна страна после Первой мировой войны не была в столь жалком положении, как Германия. Входившая в 20 века как один из двух мировых лидеров, наряду с Англией, после Версальского мирного трактата Германия была унижена и оскорблена. Весь мир клеймил позором немецкую военно-политическую машину и приветствовал полный ее разгром и тяжелейшие условия договора 1919 год. Показательным примером изменения отношения к войне может служить судьба великого немецкого писателя Томаса Манна, который в 1914 году с воодушевлением приветствовал войну как народную, что повлекло даже обвинение в национализме, а уже через несколько лет чувствовал глубокую горечь от поражения и всестороннего кризиса в его родной стране. По суровым условиям Версальского договора Германия оказывалась в полной изоляции. Зато за ее счет обогатились практически все союзники. Франция вернула Эльзас и Лотарингию. Значительные территориальные приобретения получили Бельгия и Польша, которая была буквально соткана из бывших восточно-германских и части уже советских земель. Также Германия потеряла некоторые пограничные земли в результате плебисцитов. К Дании отошел Шлезвиг, к Польше — часть Верхней Силезии. Саарская область на 15 лет переходила под контроль Лиги наций, после чего ее судьбу должен был решить плебисцит. 50 километров пограничной зоны между Францией и Германией подлежали демилитаризации. Еще одним важным и унизительным фактом стала потеря Германии всех колоний и их передел державами-победительницами. Именно в результате этого пункта в Версальском договоре того и Камерун перешли к Франции и Англии. Однако на этом союзники не остановились.
Отныне германские вооруженные силы должны были быть ограничены столетиюной армией. Подавляющая часть военно-морского флота передавалась победителям. Вводился запрет на использование новейшего оружия массового поражения. Огромным ударом по экономике Германии стали непомерные репарации странам-победителям. Версальский договор стал ударом для Германии. Официально только она становилась ответственной за разжигание войны. А о выработке совместных мирных решений союзники не помышляли. Они в ранге триумфаторов решили навязать свои условия, о последующем пересмотре которых не могли быть и речи. Поэтому и неудивительно то разочарование, которым был встречен договор. Как заметил один из французских военных, прочтя договор, это не мир, это перемирие на 20 лет. Его слова стали пророческими. Ровно через 20 лет Германия напала на Польшу. Сейчас, спустя почти век, становится очевидным, что положение, в котором оказалась Германия после Первой мировой войны и столь унизительного мира, не могло не вызвать рост радикальных настроений в обществе. Не способствовала их искоренению и Веймарская республика, возникшая на развалинах Второго рейха. Новая форма правления не могла решить старых проблем. Несмотря на общую либеральную направленность, в Веймарском государстве не была выработана четкая политическая доктрина, в рамках которой нашлось бы место всем политическим движениям. Поэтому Веймарской республике пришлось все 15 лет своего существования лавировать между кайзеровскими традициями, которые оказались весьма живучими, и новыми радикальными течениями, коммунистами и крайне правыми партиями. Невозможность найти выход из сложившейся политической ситуации привела в итоге к падению республики. Веймарскому государству пришлось расплачиваться за недальновидную политику кайзера Вильгельма II. Необходимость выплачивать огромные репарации, опустошение казны привели к самому значительному обесцениванию денег в истории и гиперинфляции. К концу 1923 года курс доллара к марке составил более 150 миллионов марок за $1. И хотя правительству удалось временно остановить инфляцию, реформы ударили по малообеспеченным слоям населения. На несколько лет в республике наступило затишье. Эти золотые годы связаны прежде всего с именем блестящего политика Густава Штреземана, который смог добиться постепенного выхода Германии из внешнеполитической изоляции, роста государственных доходов и улучшения климата внутри страны. Однако смерть политика в 1929 году ознаменовала начало заката Веймарской республики. Основной удар по республике пришел из США вместе с финансовым кризисом 1929 года, названным впоследствии Великой депрессией. Хрупкая экономическая стабильность, выстроенная в середине 20-х годов непомерными усилиями правительства, рухнула в одночасье. Несмотря на попытки взять под контроль банковский сектор, позитивных результатов добиться не удалось. За короткое время в Германии сменилось несколько кабинетов министров, но остановить кризис не удавалось. И тогда, на волне тяжелого финансового положения и уязвленной после Первой мировой войны национальной гордости, на первый план вышла национал-социалистическая немецкая рабочая партия во главе с Гитлером. Становление диктатуры в Германии стало возможным не только благодаря бедственному положению населения, но и потому, что все 15 лет своего существования республика своим главным врагом мнила коммунистов. Левые партии достигли внушительных успехов в 20-е годы, но после прихода на пост рейх-президента генерал-фельдмаршала Пауля фон Гинденбурга в высших слоях росли антисоциалистические и антикоммунистические настроения. Тем не менее, вплоть до прихода Гитлера к власти, коммунисты представляли собой значительную силу, с которой приходилось считаться. Однако на волне антикоммунизма стало возможно выдвижение националистических партий правого толка, которые с учетом тяжелого положения внутри страны находили серьезную поддержку простого народа. Не все знают, но становление диктатуры в Германии происходило демократическим путем. Сам Гитлер неоднократно заявлял, что стремится захватить власть не в результате вооруженного восстания, а конституционным путем. В ходе продолжительных политических игр было решено создать коалиционное правительство во главе с Гитлером. 30 января 1933 года Гинденбург назначил его рейхканцлером. Однако на выборах НСДАП не получила большинства, даже несмотря на официальный запрет коммунистической партии, и с этого момента глава партии перестал играть в демократические игры. И хотя либеральные принципы Конституции Веймарской республики еще официально действовали, это не мешало новому правителю. Только со смертью Гинденбурга 2 августа 1934 года
И объединением функций рейхканцлера и рейхпрезидента в одних руках можно говорить об окончательных, с юридической точки зрения, падении Веймарского государства и официальном переходе всей полноты власти к Гитлеру.